Всем привет, друзья! Сегодня мы будем проходить метель, первую главу, и собирать вот эту вот маску, вот эту, кролика. Погнали. Сегодня работа немного затянулась. Пропускаем. Так, ждем. Надо чувствительность побольше. Нет. Так, отмычку берем. Нужно выбираться отсюда. О, кирка. Так. Молоток тут. Молотка нет. Молоток тут. Молотка нет. Значит, у нас вот тут молоток. Кто это там шумит? Я. Нужно быстрее вернуться в клетку. 8. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Согласен. Я вроде все закрыл. А мне вот интересно, он кирку заметит? Так, погоди-ка. Наверное, заметит, блин. Что-то здесь не так. Не замечает. Видимо, показалось. А как он кирку-то не заметил? Так, 7, я уж не помню, как там, я давно не играл. Север, запад, восток, юг. Север. 7, 8, 3, 6. 7, 8, 3, 6. 6. Да. Так, открываем. Это закрываем. Как неудобно с телефона. Ничего. Это как так-то? Странно. Интересно. Тут ничего нету. Че, эту штуку ронять тогда? Давайте пофиг. Твою же мать! Какого черта? Интерес. Дверь закрыть. Вроде бы все. Давай, быстрее. Да не, Так, уходи погоди-ка. по-быстренькому. Тут все нормально. Что-то здесь не так. Да нет, нормально, все, уходи отсюда. Угу. Видимо, показалось. Давай. Так, быстренько сюда. Теперь это да, для этого. Тут. Ой. Ну, рукоятка. Ставим сюда. Открываем. Тут ничего нет. Да, идем собирать кирку. Так. Календарь. Твою же мать! Какого черта? Где засов? Тут разве засова не должно быть? Ну ладно, потом найду. Ой. Я закрыл. Быстрее.
какой страшный ты. Какой прям ты страшный. Весь в крови мясо. Мяско разделенное, да, шашлычок. Со мной поделись. Погоди-ка. Засов, дай мне. Где мне искать? Что-то здесь не так. Да все там. Видимо, показалось. Казалось, давай быстрее. Угу. А засов где? Я вот знаю, у засова есть спаун. Вот тут спаун. Вон там на шкафчиках есть спаун или или за шкафчиком. И больше не знаю. Нереально, где засов? Засов-то ноль. Масочка кролика. Нереально, где засов-то искать? Я не знаю. Капец. Ладно, ребятки, я когда засов найду, я вам, обратно. Все, ребятки, я нашел, тут вот у Макса стоял. Максимки. Так, значит, идем. Ставим на засов, получается. Рукаем штуку. Нет, нет. Да. Сейчас будет давай, быстрее. Наверное, в этом году. Я точно не помню. Давай. Быстрее. Не, реально, давай бегом. А ну, живо, открывай дверь. Быстрее. Вот только сейчас пускаю. Где ты, черт возьми? Эй, в смысле? Не дает не заползает. Так, 9. Девять, 6. Допустим, 9, 6, 4 давайте. 9, 6, 4. 9, 6, 8. 9, 6. Нет. 960. Так, ладно. 9, 6, 1. 9, 6, 2. 9, 6, 3. 963. И забираем вот эту красоту. Собачка. Маленькая еще играет с нами. Я собачка. Теперь я собачка. Вот мой хвостик. Так, ладно, ходим. Пойдемте к Фрэнку зайдем. Смотрите. Ой. Ага. Ходим. Канализация, по-моему, в той стороне. Сегодня мы прошли первую главу и нашли вот такую вот маску кролика. Давайте посмотрим, как она будет смотреться.
Сегодня работа немного затянулась. Нет, сейчас надо будет идти побыстрее. Ну блин, что это такое? Непонятная реклама. Давайте другую зону побыстрее увидим. Вот, модель. Да, Как же мне надоели эти постоянные переезды. согласен. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Так, идем. То мы сейчас играем за Макса. А что такой быстрый? Не пугайся только. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Так, трубу мы багом не возьмем. Как Топси это делал. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. А тут труба появилась. Попробуй за дверью. Вроде не было раньше. А теперь вот так прятаться. Что за шум здесь был? Красавчик. Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Ну давайте попробуем еще. Я обосрался. Ой, вот это я обокакался. Ой, боже. Как я насрал сейчас. Извините, если что. Фу. Как же я испугался. Это просто жесть. Тише, тише, не... черт! Что за Это шум? просто капец сейчас Нужно было. срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Я так насрал. Извините, если что. Что за шум здесь был? Ты чё меня так пугаешь? Я знаешь, Случайно как облокотилась на обосрался. горячую трубу и обожглась. Все, теперь идем. Почему я такой быстрый? Тут нет. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Смотрите, красавчик. Ну, вроде все на месте. Как же я? Я до сих пор не могу. Ключик, значит, у нас вот тут еще помню, проходил. А этот ключик. Угу. Вот это вот. Берем сразу это. Плантус, где плантус взять? Тут. Мгм. Забудь вернуть все на свои места. Ну, вроде всё. Фу, я до сих пор не могу отойти. Как же я обосрался. Фух, это вообще дрянь. Я жестко насилую. Очень жестко насилую. Мне до сих пор страшно. Все, ты уходишь. Ага. Вспомнить бы еще его. Ой. Так, тут 4. Там 9, если вот так сделать. Ну, 9 будет. Ну, понятно, то, что вот 9. Еще один.
9. А где еще-то? Где еще число туда? А вот я не помню, где еще число было. Я даже не помню, что дальше делать. Чтобы вы понимали. О, радужные колечки. Нет, не есть. Смотрите, Фрэнк. Фрэнк. А что дальше-то делать? Там... Давайте попробуем. А, не дотянуться. Надо что-нибудь стул какой-то. Блин, что дальше-то делать? Я не помню. Ай-яй-яй-яй-яй. Что делать дальше? Ну, если мы, допустим, идем сюда. И 5. Получается красная 4. 4, 5, 9. 4, 5, 9. Угу. Ну, и тут, ну, допустим, мы берем чайник. Идем сюда. Тут набираем воду. И что дальше делать? Он вот приходит. Тут шумит чайник. Сюда в морозильник или что? Я ни черта не помню. Вода, куда нам нужна? Вода. Еще вот до этой штуки надо как-то дотянуться. Шваброй, наверное. Можно еще свеча. Чтобы тут добавить паутина. Как дофига всего делать. Тут где-то свеча есть или не тут? Я вспомнил, да. Делаю вот так, ставим. Потом идем сюда. Вроде ничего не забыл. Идем туда. Ванна. Так, погоди-ка. Унитаз не закрыл. Что-то здесь не так. Кто поднял крышку унитаза? Это такое. Что происходит? Думаешь, я слепой? Да. Так и есть. Что думать-то? А куда тогда нужен-то? Вода ставим сюда. Берем свечу. Берем сейчас свечу. Да блин. Откуда этот шум? Не знаю. Нет. Возвращай. Где? Так, Ну, там
там я ничего не Погоди-ка. могу забыть. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Отмычка. Ой, сейчас поищу. Привет. Как дела у тебя? Держись только. Уже 20 минут не имею. Сейчас нужно вот так. Я помню, тире, точка, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. Нет. Сейчас, ребятки, подождите. Наконец-таки, ребята, я открыл этот долбанный сейф. И чё, они не берутся? А, наверное, сначала лифт нужен. А, нужно 24 вольта. Сейчас, ребятки. Так, ребятки, второй. Вот. Я уже добыл респиратор. Я буду фильтр еще добывать. Я обязательно попробую сделать. Думаешь, я слепой? Да. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Капкан такой коварный. Надо, получается, мне вот так будет обходить. Но я, возможно, так не успею. Моя нога. Как? Сейчас, возможно, пройдем, ребятки. Да, он идет. И что я там не сделал? Так, погоди-ка. Я не заходил. Здесь кто-то был? Видимо, А, показалось. нужно же... Точно. Переводим часы. Откуда этот шум? Пришло время покончить с этим. Сейчас пройдем, ребятки. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты, подлец! Я забыл. Закрой. Открой! Сам такой. Все, кайф. Фух, это было хорошо. Значит, что, ребятки, мы прошли 2 главы. Я думаю, на этом можно закончить. С вами был Иванчик Стаканчик. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.